Сборы проходят отлично, в команде очень хороший климат, все друг с другом общаются, все, все в порядке. Но сейчас у нас нету нескольких человек в команде, они пишут экзамены. В, во Франции, я думаю, мы справимся с командами, в Сербии будет очень тяжелый турнир, там турки, сербы и Россия будет. Ну, в принципе, сборы пока насильно не нагружают, как бы силы еще есть. Я думаю, нам после Сербии дадут отдых небольшой. И потом перед Европой будем уже готовиться в полный рост, так сказать. Я думаю, что все идет за планом. Хорошие тренировки, хорошая физподготовка. Работали в Литве 14 дней. Здесь работаем, хорошие тренера, дают нормальную нагрузку, ну, чувствуется. Крипатура там даже на первых тренировках, ну, замечательно. Все друг друга понимаем. Все были на позапрошлом году играли в 16, все друг друга знаем и, и знаем еще по чемпионату Украины. Ну там все друг друга знаем, все общаемся, все хорошо. Да, конечно, я думаю, что надо больше давать акцент на защиту, потому что там пацаны нормально играют. Там надо в защите прибавить немного, ну в нападении. И так. Взаимопонимание в команде. Но ну, друг друга понимать и будет все получаться.